Nazdar, Čede i Čedice, Uhry, Metro, Exodus. Omlouvám se těm, kteří minule byli na mém streamu, že to nefungovalo tak, jak by mělo. Já jsem to nevěděl. Zjistil jsem to až po streamu, že tam nefunguje zvuk správně u rozhovoru, co se týče Artyom a generál nebo Artyom, ano, jak mluvili, že tam nešlo slyšet, že to znělo jak z hajzlu, nebo já nevím, někde z dálky úplně prostě, a já říkám, do píči, co teď? Tak jsem říkal si, smažu stream a vynahradím vám to. Zjišťoval jsem, proč to takhle blblo a nejsem první ani poslední, komu to tak blblo. A hodně lidí nadávalo, zjišťovalo, proč to nefunguje tak či onak. No a jeden typek u jednoho příspěvku napsal, že stačí jít do nastavení a vypnout 3D zvuk, že by to mělo aspoň nějakým způsobem pomoct. Takže jsem včera po šichtě vlastně zapl metro. Asi jste si všimli, že jsem tam měl minutový jeden stream v angličtině, potom v ruštině a zjistil jsem, že to funguje, že to ten zvuk pojede zatím, jak má a nebude dělat žádné problémy. Tak říkám, dneska ten stream spustím, dříve. Nevím na jak dlouho, nevím na jak dlouho, protože ČD zítra zase jdu do práce a teď celkově to bylo také všelijaké o nervy, to bych vám mohl vykládat do aleluja, do aleluja. Ale co se týče dneška, tak si to chci užít a doufám, že si to užijete taky se mnou. Ještě se podíváme do nastavení. Uvidíme. Uvidíme. Zvuk. Já jsem to tak průměrný. Vidíte, že jsou po novému české titulky, takže to je pohoda. Dal jsem tam ten ruský dubbing, protože to k téhle hře patří, že? No a ještě dejte mi strpeníčko, než začneme, bo tady mám tady takovou jednu důležitou zprávu, kterou si musím přečíst. Tak. Těším se jak svíňa. Jo, jinak. Jinak, čede, jinak. Asi jste si řekli, proč zelené radiační pondělí.
kvůli to, že si dám trošičku prdíka a můžu na to jít do píči. Ještě možná si já sem trošku pohraju lehce. Tak. Takže tohle máme. To je fajn. Si to ještě jednou projedu. OK. Grafika. No, trošku to dáme dolů. Lehce. Protože, aby to nebylo moc světle. Kdyby to bylo moc tmavé, tak to dám zase potom spravím. Ale to teď neřešíme. Jdeme na tu hru do píči. Tak, jinak, jak dohraju tuhle hru, tak potom, sorry, potom tu jsou DLCčka a ty bych mohl vlastně, vidíte, dva DLC a pokud budou ve slevě, tak si je přikoupím a zahraju určitě. No, jdeme teda na nová hra. Tu už máme rozehrané, ale dáme znovu. A nebudeme sračky. Я ещё помню жизнь до войны. Помню, что когда-то мы были другими. Мы жили там, наверху. Мы были хозяевами всей земли. Мы возводили огромные города из стекла и стали. Мы бороздили океаны. Мы подчинили себе небеса. Нас было 7 миллиардов. Мы не были предназначены для жизни в пещерах. Я был рожден, чтобы дышать свежим воздухом. И я это помню. Все миллиарды сгинули в последней войне. От них осталось всего 50 тысяч человек, укрывшихся под землей, поверхность которой была отравлена, сожжена и кишела чудовищами. Может быть, радиация наверху когда-нибудь ослабеет. И наши внуки, или внуки наших внуков смогут вернуться туда. По крайней мере, мои названные братья, бойцы нашего ордена, в это верят. В общем, надеяться нам сразу было не на что. Но мы, люди, просто не умеем сдаваться. И не сдались. А собрались силами и попытались превратить метро в настоящий дом. Дом для нас всех. Ведь эти туннели вполне могли оказаться последним пригодным для жизни местом на Земле. Какое-то время нам казалось, что все получится. О, курвичка! Но, к сожалению, война не убила наших старых привычек. Во тьме туннелей наши пороки разрастались, как плесень. И когда с поверхности пришла беда, лишь немногие встали на ее пути. И с каждым днем их становилось все меньше.
To są zmrdi, ty nesnaším. Но я помню, что мы были рождены для другой жизни. И не согласен умирать под землей. Пусть меня считают идиотом. Но если остался еще хоть осколок того старого мира наверху, я должен его найти. Между годами серого существования и мигом надежды я выбираю надежду. Я должен поймать сигнал. Не бойся, найдем этот сигнал. А еще будет прдель. Kurde, já jsem měl asi včera hodně velké plyny. Že já jsem žral ty fazole, kurva. Najednou jsem prdnul a celé město je v píči. Kurde, až taky bordel z mojí prdele vlezlo. Až to zbořilo všechny budovy a já nevím co šlo. Okay. Otevíraj to. Kdyby se vyskytla nějaká chyba ve zvuku, v obrazu a tak, dejte vědět předem. Ale mělo by fungovat všechno, jak má. Nechtěl bych to hrát po třetí. Od znova. Takže kdybyste zaznamenali, tak dejte vědět, jo? Aha, jasné. Oj, kurva. No tu se určitě nedostaneme. Tu je to zavřené. Ale už to můžeš vyp... Jo, tu. Trošku se okoupím. A jdu dál. Oh. Ty vole, co jsi to měl na palici? Tak jak gówno, ty vole. Zajímavé. Tu nic. Tu nějaká džuzna. Zvykám jak na ten můj hajzlu včera. Sežral jsem fazole. Najednou přišlo to. Udělal jsem a celé město je v píči. A tohle zvuk byl potom na hajzlíku. Po píči. Ty smrde!
Tu někdo je? Slyšel jsem to. Teď tu slyším zvuk, je Chris? Tu někdo je. Já je najdu, ty čubiny. Tak to si dáme prdíka ještě. A můžeme pokračovat, ní. Dám si prdíka. To byli ti zmrdí, co bylo v té ukázce na začátku, na tu úvodce. To vypadá jak vlkodlak, nebo nějak tak, ve stylu. Jsou to zmrdí jak svíňa. A nejhorší, jak je chceš likvidovat, kurva, když jsou ve smečce. Ty vole. To potom do piči je těžký. Tady nám je vyskočí čurák, určitě, 100%. Tak to byl ofous. Tak to kurva byl ofous. Tak to do píče byl ofous. Co to? Nechtějte mi říct, že zase byl nějaký bug. Nebo já už jsem fakt slepej, ty vole. Minule se mi to stalo to samé. To samé do píči. Že najednou vidím taky bug, nebo já nevím, co to kurva, nebo glitch. Nebo jestli už mi tady skáčou mravenci, či co, nebo do píči, co? Kurva. Kurva, i tu je! Jak sraček! Zavírej! Ty zmrde! Kurva! Сам у него спроси. Он с кольца на связь выходил. Завтра будет тут. Откуда взяла, если свет еще не включили? Эй,
А ну отстаньте от него! Я сам убил из рогатки! Брось, Дамир! А, пусть учится защищаться! В метро слабакам не выжить! Охрана, подъем! Держись, Тёма! Сейчас мы тебе вольем свежей спартанской крови! Проснулся наконец-то. Доктор сказал, все будет хорошо. Ты меня окончательно сосвету жить решил? А что, если ты в следующий раз не вернешься? Ты пойми, нет там никого. Некого искать, не с кем говорить. Неужели ты думаешь, они бы за столько лет не объявились? Мы уже столько раз об этом говорили. Смирись ты, наконец. Выжили только мы. Полковник! Здравствуй, Саныч. Все, не успокоишься никак. Уперся, как баран, сколько я тебе уже говорил. О себе не думаешь, это ладно, твое дело. Хоть убейся из-за фантазий своих. Но ты о ней думал, она же тебя, дурака, любит. Папа, не надо. Ты из Ордена ушел ради этого. И я тебя тогда понял, хотя после Д6 людей жуть как не хватает. Но теперь завязывай с этими походами. Есть метро и точка. Больше никого. И метро нужно защищать, понял? Потому что если не мы, то кто? Ты, я вижу, уже в норме. Собирайся помаленьку. Как будешь готов, обсудим ваш переезд в полис. Пойдем, надо поговорить. Говори. Я сейчас врача позову. А ты мне пообещай, что это было в последний раз, ладно? Ну, скоро увидимся. Артем, мы вас опять вытянули с того света, но... Люди отдают вам свою кровь, которой может не хватить раненым, а вы постоянно приносите ее сверху радиоактивной. Несправедливо как-то, не считаете? Скажу прямо. Я не гарантирую, что смогу вытянуть еще раз, понимаете? То еще будет продолжать, да, протужа... To už jsme sbírat. Nová poznámka. Já už jsem to hrál před rokem, nebo to jenom ale kousek, ale můžu říct, že to je pěkný záhul. To je pěkný záhul. Ta hra je docela dost těžká. Ale tak, když já jsem hrál jedničku a i dvojku, pro mě tady tohle už je trojka. První bylo Metro 2033, pak byl Redux, nebo Lightly Redux, nebo jak to tak bylo. A jsem si zvykal nějakou dobu, než jsem si zvykl na ovládání. A to jsem ještě hrál na P4. Ale jak říkám, ze začátku mi bude asi dělat velký problém míření a naučení těch tlačítek a něco všechno, ty vole. Вот потому они наверх и ходят. Видят, что здесь безумно. Пардон. Данная силочка. Нас все меньше, а мутантов все больше. Они все крупнее, опаснее, хитрее. Рано или поздно нас сомнут. Деваться понятно, все равно не надо. И тут я их понимаю. Я ушла из Ордена и сама решаю, что мне делать. А Артем? Хватит. Артем, все. Надоело. Если бы парни не подоспели... Покажи граммофон! Прекрати! Это ты прекрати. В полисе вас ждет квартира со всеми удобствами, а не эта лачуга, в которой вы пытаетесь... Что значит «пытаемся»? То и значит. И вообще, хватит думать только о себе. И хватит! Ты же знаешь, как нас... То выпало, как бы... Generál říkal svojí dceři prostě, aby mě poslal do prdele, že
jsem to budoucnost není. Prostě, že furt někde lítám a můžu zemřít a ona bude vdova. Tak jsem to asi pochopil. No. No, slyší mi až moc dobře, ty vole. О, какие люди, Артём, здоров как бык. Но ты бы, конечно, дал. Тёмыч, как ты, дорогой? Вижу, жив, бродяга. Ну, сейчас устроим пир. Артёмыч, ещё пяток шрамов, и ты будешь неотразим в каждой луже. Как там в госпитале, сестричка? Ну, ты как всегда. Да хватит вам, оставьте парня в покое. Брат. С возвращением, Артём. Плацака! Ладно, всё, разошлись. Даю вам 2 часа на всё про всё. Ура! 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 Начинается. Только, плиз, не как в прошлый раз. Держись, Артём! Почкай, Артём. Ну, я почкам. От тиден поздей. Ty píčo. No, što? Co tam šteluješ furt, tam nic hovno najdeš. Musíme jinde. Lično já, Artem, slyšu tu tolik jedno, kada zimitr šelkej. Dragšmak. Letají tam, karkají. Radnoj, pojdem domoj, a? Ne, ne, my musíme najít pravdu, kde najít místo. Klasická ženská, no. Mlčí, Artem, protože umír. Nic proti čenicím. Ale je to... Zagulali jsme. A ona je fakt kost, to zase musím... Давай быстрее. Нам лишние рентгены ни к чему. Она я кост. Такую жену бы хотел. А если узнает, что мы были в закрытой ганзой зоне? Ты тут все руины уже облазил? Ну? Видишь, как город разрушен. А у Москвы была самая мощная ПВО в стране. Если тут все в таком виде, представляешь, что в остальном мире творится. Так что тут наверху жизни нет. Метро наш единственный. Может, все живет. Ага! Я думаю, что сам се не подивал, слетел, а замерзну. Отец обещает. Потому что если... Потому что до иной бы его умел достать. Квартира. Byt z kuchyni, z prchu. O, dušu. Ajajaj, ty se mi začínáš páčit, ty vole, kurvičko. Aničko moje, Anča Dlaňová. Nebo jak tě mám za Anička, Anička. No jo, tady u nás Anička. My to víme. Ale kurvičky. No. Půjdeme za svojí ženou, manželkou, Aničkou, ano. Ho, tak jdeme. Tak, no. Dávaj po jednomu, čtoby ne zavalilos. Není to moc stabilní, jo. Opatrně, jo. No tebe to udrží, ale mě ne, já jsem, kurde, co jsem robil pod jednou firmou, já, Lord Lucifer, tak... Kurva, za ty 4 roky, vole, já jsem přišel do té firmy úplně hubený, úplně, jak třeba Vojtěch, prostě, Agrelus, kurva, začal streamovat s máskou, po masce, jak jí sundal, tak kurva byl hubený, ale postupem času, všimám si, že má plnější tváře, že je takový,
lehce při sobě, ale ne až moc, to zase ne. A ne, ne, ne takové nemyslím, ale člověk sleduje. A tak samo já jsem to měl ve své reálné práci, že jsem byl hubený, kurde, a prostě vešel jsem hubený a teď, kurde, jsem normálně spuchlej, tlustej divočák. Jenom, vždycky. Čudník, no prostě čudník. Nelíbí se mi to, že jsem spuchl ve tvár, nebo stlustl, vole, a potom už děl zemla. Klunda sem, klunda tam. Víte, co to je pasy? Víte, co je to pasy? Klunda sem, klunda tam. Ale sakra, ne, to nechci. Cože? No. Něco plánuju, už víte, nějakou dobu to vám říkám, ale něco plánuju velkýho. Ale ještě neřeknu. Až přijde ta situace, tak upozorním. Jo, slyšel, to jsou ti vlkodláci. No jasné, že to jsou oni. Sorry, jsem všude jak cip. To je všechno? Jsem v pořádku. Jdeme dál! Вы слышали, видно, что мы с крыши спускаемся и затаились. Умнее, твари. Ну ясно, я так... Теперь вся округа знает, что мы здесь. Мусим с собой уходить, ну. Окей. Ну так идь! Небо тебе плескну через ту твою жить! Ты чубино! Ты моя курричка! Манчалько! Ну идь! Раз, два, раз, два! Vole. Kurva, já tě fakt plesnu přes tu říč. Dělej! Šnela, šnela! Achtung! Šnela, šnela! No slyším. Smečka péro huličů. Pele, pele, péro huličů. Ненавидят друг друга не меньше нас. Не пойму, почему эта зона закрыта для сталкеров. Так? Фон обычный, твари те же, что и везде. Стой. Вот и стая. Ну что, устроим им фермопилы, спартане? Или подождем, пока прибегут? Ждем. Ждем. Все похоже, можно идти. Хорошо, что не заметили. Здоровая была стая. Добре, так где мы дальше? Может, потому зону запретную объявили? Ну, раз тут стаи такие здоровые. Помалочку. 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 Pomoci podržím aktivní foto režim. Fakt? Já to mačkám! A co? Kurva! Hovno, žádná foto... Foto, já nevím co, fotka. To píč, hej.
Kurvička? Čubino, kde jsi? A tu jsi. Ojojojojojojoj. Stepeníčko. No, musíme ještě trošku ten jazd dát lehce nahoru a bude to eňoňoňo. Dejte mi strpeníčko. Sorry, že jak odbíhám. Je to se mnou těžký, no. Je to se mnou těžký, dlouho nestreamu a najednou, ups. Možná už jsem to říkal, možná ne, na streamu, nevím, ale mám tady problémy s prací, no, čede. Jako, co jsem odešel z té předešlé práce, tak se mi spíš nedaří s tu práci najít, nebo tu pravou práci najít. Teď dělám brigádně, nebo pod dohodu takzvaně, v Penny, po strahu, ale tam tež není jisté, furt nějaké nabídky, tam málo peněz jenom, říkal jsem si, kurva do píči, možná byste mě zachránili a podpořili mě nějakou částku, ale nenutím vás, jako nechci dělat žebráka nebo něco takového, to ne, to ne. Ale zase podpořili byste mě, pomohli byste mi, takže prostě nikdy víc bych takhle nežádal podporu, ale od vás fanoušku jsem rád, že mě sledujete, ale teď bych si to, teď mám fakt ten pocit, že je pravý čas mě podpořit. Ale nenutím vás. Pokud nechcete, jenom mě chcete sledovat, pochopím to, ne. Na to jsem rád. Ale hodilo by se mi. Hodilo by se mi podpořit. Help! Počkej, tak ještě ten jas si pohrajeme. To tu není. To tu není, čede, co jsem chtěl, ten jas. Tak to tu není. No nic, nevadí, jebat na to. Kurva se neříká, kurva se svlíká, píká, do píčí.
Вроде и рычало что-то здоровое, но далеко. Ничего себе метель! Не видно ни черта! И не слышно! Переходим на рации! Что за черт? Артём, ты тоже видишь? Чей? Откуда? Я же не сплю, правда? No jo, vlak po nějaké době. Tam se mi nechce. Kde je zabít? Nejde. No nic, no. Bohužel. No to je jasné. Že to tak dopadne, kurva. Pitka jim věří a musím následovat jako kot, no. I to se stává. Разобрались бы сначала, уроды. Артём, слава богу. Это не орден, ганзовцы, козлы. Ну и видок у тебя. Ну ничего, отец им задаст. Дочка, а что у вас тут в Москве-то вашей происходит? В смысле у вас тут в Москве? Можно подумать, вы не отсюда. Так не местные мы. Деревня наша километров 200 отсюда. Какая деревня? Вы не из Москвы? Деревня как деревня. Пришли в Москву за отцом его. Он год как с мужиками сюда подался, и ни слуху, ни духу. А тут нас с этим схватили. Там что, есть жизнь? А чего ей не быть? Не везде, конечно. Мест гиблых много, и нечисти развелось. Но живем помаленьку. Артём, ты был прав. Там правда люди живут. Попил сам себе с пивечко, че да? Мы не знали. Да и мы одни спаслись. Ма, господи, мы теперь всему метро расскажем. У меня с этим то. Дите? Дите? Займава, а? А пиво... Эй, я не поняла, вы же нас черти куда завезли? Ничего, разберутся. Пиво? Демон? Противогазы хоть верните! No, strašně, strašně pění. Strašně. Ale jako pivo démon. Je to, vypadá to pěkně. A má to 5,2. To je dost. Dobrý. Zajímavě chuťuje. Musíme najít Anu. Aňu, Aňu, Anču Dlaňovou. Nebo osvobodit ji, tak? To jsme přežili, to je dobré. Smrdí, upíří. O. Lékárnička a dvě dokonce. Yep. Kurva, tak píše to... Ježia... Tak. Já jsem mačkal R1 než L1.
Tam se musíme dostat. Eins, zwei, schneller, no rychle se plás do píči. Dneska si vážně chci, potřebuji zlepšit náladu, či ne, vážně jo. Kvůli to, té práce a nervu a všechno. Potřebuji si spravit chuť. A zahrát si nějakou luxusní hru. A to je tady ta. Aha, vidět, stráže prorvali. Drží vychod na můžu, že palit, palit. Já bych ho zastřelil. Внимание! Включение поворотного круга. А до пичи. Они мои влак. Я мусиме зликвидовать, аби сме влак достали. Asi, to tak vypadá. Oj kurva, shit, zmrt. Jeden, druhý. Смотри, если выйдешь, значит одумался. И что больше никаких. Не люди. Не люди, то знамен звіжата. Как же так? Что же поделать? Что мам делать? Тварь не бот, страж. Артём. Человек. Как вы? О, господи, так это она про вас кричала. Живой! Вы за ней? Так, я помогу. Что, поможешь? Хоть какой-то толк с меня. Так, девушку отвели на допрос к начальнику базы. К парадному входу провести не смогу. Охраны куча, но в обход может и получится. Окей, дай мне на тебя. Идемте. Только не спешите. Заметят и конец нам обоим. Стоп. Вам на свет лучше не показываться. Окей, нех. Давайте вот как сделаем. Вы отключите щиток освещения, а я пока этих отвлеку. Ой, Ермак, что, раскаялся? Эй, какого черта тут происходит? Опять автомат выбило, мать его. Не спешите. Не вставайте, так будет тише. Видите лестницу? Лестницу и жемчуг, о? Слышим то добре. Иди сюда, помоги починить. Так точно, уже бегу. Вам за мной нельзя, идите на лестницу. Давай,
где надо, блин. Не твое дело. Стойте. Придется вам его вырубить, сумеете? Только не шумите. Вопрос он тут задавать будет. Че ты там бубнишь, а? Ничего. Эй, Ермак, пора тебе на свалку. Старый снер... На свету вас заметят. Так, идемте. Погодите, погодите. Стойте. Рдедно. Отлично, теперь кидайте. Отлично. Идемте, скорее. Проходите быстрее. Удачи вам. Жена, она. Москву от мира и мир от Москвы. Да потому что война все еще идет, а вы как дети малые. Тревога! Скоро вся охрана здесь будет. Черт! А, не стреляйте! Тёма? Я с ним. С вами. Бежать вам надо. Ваша... Коник. Оно вместе лежало, я её умыкнул. Надо бежать, пока они не разобрались. Охрана! Вам надо пробраться через двор, вон в те двери, откуда охрана выбегает. Быстрее, сюда! Идемте. Кто вы? Ермак Андрей Иванович, машинист паровоза. Бегите, главное, приберитесь в ангар, а там Бог даст вынизу вас. А меня не знают, внимания не обратят. Андрей Иванович, зачем вы нам помогаете? У меня была... позже расскажу, надеюсь. Берегите себя. Ну,
Здесь враги. Подсади меня. Видно плохо, вьюга началась. Тёма, не забывай про датчик видимости. Если не суетишься, не лезешь на свет, заметить себя сложно, и индикатор не горит. И фонарик не включай зря, могут заметить. Артём, к тебе идут двое. Попробую прикрыть тебя сверху. Ты, Саладя, думаешь, неделю отдежурил тут и уже понял все? Ладно, не все. Убери. Будь на ходу включить. Хорошо. Но бизнес не теряет. Ну и паладина. Кого ты всего? Да ладно, это переживет. Меня вот от другого зовут. Вот скажи, чего нас сюда поставили? Ну как чего? Черный ход охранять. Вот. А чего мы тут наохраняемся этим мусором, когда нормальные пушки в оружейке пылятся? А может и не пылятся вовсе. Думаю, наши против рейха операцию готовят. Или против красных. Вот и собрали все лучшее. А нам все равно на передовую не идти, нам и такого хватит. В начальстве не дураки сидят. Да я лучше... Это что, сука? Это он! Normálně si dám cigo. Zvládli jsme nějaký ten úsek. Takže... Jo, sorry, já jsem si všiml až teď, že mluvím do prázdna. Protože jsem si nevšiml, soustředím se na hru. Soustředím a pak potom kurva mě neslyšíte. Ten, co tu teď přišel, tak ho zdravím a i odešel. Čus, kurvičko. No a pokračujeme to, no. Fakt se omlouvám, čede, protože jako nechtěl jsem, aby mě nebylo slyšeno nebo něco takového, nechci to dělat na schvál, ale nevšiml jsem si toho. Tak.
Jdeme na to, pokračujeme, no. Zkusíme to znovu, jako já se nechci vzdávat do píči. No. Kurva, všimli si mě. R1, jo, jo, dobré. Co to? Aha. Эти же ворота наружу. Может, стражи шастают. А если диверсанты? Но тогда их стражи уже скарчить должны, и нам всем спокойней станет. Ну, не знаю. Подозрительно все равно. Ты как хочешь, а я тут еще подежурю. Мало ли. Вообще, конечно, не ждать каждую минуту ножа или пули в спину. Это здорово. Подольше не подбежать. Занять генераторную. Запрещено. Подождем, пока они уберут. Ну да, а паровоз ты за меня готовить будешь. Ты тупой или притворяешься? На кой тебе этот паровоз сдался? У тебя выезд только завтра по плану был. А теперь вовсе непонятно когда. Так что сиди смирно. С тобой потом отдельная беседа будет за нарушение правил. Эх, здорово тут. Курева только не хватает для полного счастья. Ну и стакашка. Все чисто. Молодцы вы, добрались, черт. С вами все в порядке? Да. Курвичка, это спят. Секундочку. Времени мало. Секундочку. Секундочку, курички. Ведь мы курвички. Попичи, попичи.
Ага, курвички. Pustíme si asi mytoblok, no bo to je normálka u nich, u tých kurviček. Ale musím si to pustiť. Kdybych měl nějaké sluchadla navíc, bude se mi zajít, tak. To by to bylo lehčí. Tak, jdeme na to. Piči. Red Bull vám dává křídla. Baby. Yeah, baby. На паровоз. Он вроде как подготовлен. Вы давайте наверх. Сёма, включите поворотный механизм. Ну и по сторонам посмотрите. На шум вся база сбежаться может. Ещё охрана, отбиваемся. Курва, мы мусим его ликвидовать до пичи. Možná to neslyšíte, ale radši to tam potichu, abych to slyšel jenom já. Jdeme na to. Kardičku. To je v piči, ty vole. Давай же, Артём, теряем время. Ребятки, на платформе ручной привод есть.
kurva! Jsem to posral, ty vole. Počkej momento, čede. No. Přemýšlím. Počkej, my jsme měli... Jo, už vím, momento. Tak. Menší hrabka. Trošku požeru. Korbačíky. Menší žravka před pokračování. Dobrota. Musíme se nějak posilnit, to píči. Fojva. Давай вместе! Еще немного! Есть! Может, изоляцию повредили. Мы вырвались!
база, конец связи. Так, этих в расход. Машиниста... Я не понял, что значит в расход? Не лезь не в свое дело! Это ты не лезь! Сейчас полковник тебе все разъяснит. Товарищ полковник, тут такое... Папа! Ребята! Это мы! Помогите! Понятно. Какого черта? Потом. Ребят, вы что тут делаете? Вот так добрый вечер. Полковник, это трибунал! Всем вам! Так, всем заткнуться. Невероятно. Невероятно. Черт. Так это правда? Ты на них работаешь? Они в Артема стреляли. Как вы тут оказались? А, впрочем, не важно. Ты не представляешь, во что вы влезли. Теперь куда ни кинь, всюду клин. Ганза, этого так не осталось. Дошло, наблюдатели не позволят. Нет уж, я не замолчу. Зачем нужна эта глушилка? Почему они скрывают, что Москва не одна? Товарищ, там стреловали люди из других городов. И да тут их всех молчать! Женщин, потом объясню. Все потом. Отец, что там по железной дороге впереди? На 101 километре дорога в норме. Безопасная стоянка недалеко найдется? Найдется, только торопиться нужно. Они крейсер вызывали. Значит так, мужики. Артем с Анькой моей сейчас такого наворотили. В Москву им сейчас возвращаться нельзя. А то по законам военного времени их... Ну, в общем, мне увезти их надо, пока все не уляжется. А вы оставайтесь. Слышь, майор, мои люди к недоразумению на глушилке не отношения мне, не имеют. Я ни хера не понял, но за ребят буду драться. Конечно, Артем, Аня, он же наш их не бросает. Если не видно, то кто? Ладно, спартанцы, тогда этих за борт и полный вперед! Артем, пошли выйдем на свежий воздух. Окей. Спасибо ребятам, что поддержали. Им ведь он, похоже, тоже ничего не говорил. 20 лет мы сидели в метро, считая, что весь мир сгорел во время войны. А на самом деле Москву просто отгородили кольцом радиоглушилок. Красота! И пока ты ходил с этой рацией и хватал рентгены, отец просто врал! Врал тебе, мне, да всем вообще! Всем... Остановите локомотив и выходите с поднятыми руками. В противном случае будет открыт огонь на поражение. Ох, сука, сколько же на нем брони навешано. А пулемет уже? Ну что, доволен? Ты этого добивался? А при чем тут он? Это ты все знал! Это было последнее предупреждение! Немедленно остановите локомотив! О, черт! Ты как? Порядок? Царапина! Все, все! Останавливаемся! Но тормоза тут не к черту! Ермак, начинай избавлять ход. Пусть думают, мы послушались. Это ты правильно решил тормозить! Сразу видно, разумный человек! Давай снажим, дай туда секции. Парни снажим. Гранатами мы только краску поцарапаем. А если... Nesnažím tuhle pasáž, kurva. Zajebiště, kurva, zajebiště.
засунуть! Товарищ полковник, разрешите мне! Добровольцев здесь назначаю я. Пойдет Артем. Почему Артем? Он эту кашу сварил, ему не расхлебывать. Артем, как ты тормози, прыгай. Ой-ой-ой, пока, далеко. Ты что ли, Яков Борисович? Ищи, я. Некуда там ехать, Мельник. Ты не бывал дальше, а мы бывали. Так мы просто отъехать решили, от эмоций лишних, а вы сразу стрелять начали. Остановлюсь, отпустишь? Я уполномочен задержать и передать органам, сам понимаешь. Это дезертирство, предательство. Ты охренел, паскуда? Меня предатели? А если не предатель, куда паровоз гонишь? Прогуляться решил? У меня одно объяснение. Если не остановишь, значит завербовали тебя. Хозяевам, значит. Решили уже все, да? Нас даже до трибунала не довезут. Ты мне зубы не заговаривай. Что выводишь? Карты? Оборонные планы? Нашими жизнями тебе пенсию на солнышке купить хочешь, сучара старая? Планы? Предатели нас? Мы вам сколько лет служили верой и правдой? Грот пилили! Врагу продался? Они нас сосла, а ты? Я то не хапу. Служил и служить буду. Всегда. Я сдохну, если надо, за родину. Co to kurva je? Já nevím, co mám robit, ty vole. Zadržať i передать органам, sam понимаешь. Это дезертирство, предательство. Я охренел, паскуда. Меня предатели? А если не предатель, куда паровоз гонишь? Прогуляться решил? У меня одно объяснение. Если не остановишь, значит завербовали тебя. К хозяевам, значит, бежишь. Решили уже все, да? Нас даже до трибунала не довезут. Ты мне зубы не заговаривай. Что выводишь? Карты? Оборонные планы? Нашими жизнями тебе пенсию на солнышке купить хочешь, сучара старая? Планы? Предатели нас? Мы вам столько лет служили верой и правдой. Грот пилили! Врагу продался? Они нас сосла, а ты? Я всю свою жизнь служил и служить буду. Всегда. Я сдохну, если надо. За родину, за людей. Понял? Но не ради тебя, гнида. Сближайся. 13-го быть на чеку. Ваше время истекло, полковник Мельник. Мы избавляем ход. Тормоза не к черту. Не волнуйтесь, мои люди помогут вам разобраться. Топиче! Proč to nejde otevřít? Ну все, теперь ты доиграл! И прихожу твои!
дезертира! Как собак бешеных! Пулю и в кювет! Лично! Лично тебя пристрелю! И не в затылок, в рожу твою! Катина хромая! Оставить по-видимым! В решето их всех! Огонь! Огонь! Артём, скорее, нас сейчас клочья разнесут! Okay. Kurva! Поздравляю, теперь мы не просто предатели, а самые настоящие вражеские диверсанты получаемся. Мы стоим сотни километров от Москвы. Километры. Стоим и проверяем дозиметры, потому что все они показывают почти нормальный фон, будто сговорились. Но эта потрясающая новость никого особо не радует. Ребята не понимают, что делать дальше. А лично я жду ответов на вопросы. И надеюсь, что командир, которому я до сих пор доверял безоговорочно, будет очень убедителен в этих ответах. Сейчас на развилке. Все недоумевают, куда дальше, вперед или назад, налево или направо. Да, примерно этого я от тебя и ожидал, но суть передана верно. Что, твой счетчик тоже в норме? Точно перепроверили? Да, точно. Фон в норме. И у Степана тоже норма на дозиметре. Можно дышать без масок. Так, значит, не врали. Кто? Кто не врал? Почему ты молчишь? Что это за люди пытались нас убить? Почему они стреляли в тебя? Ты же глава ордена. Объясни, наконец, хоть что-нибудь.
Хорошо. Начну с главного. Война не окончена. То есть как это не окончено? Не перебивай. Большая часть городов уничтожена. Уцелевшая часть страны, вероятно, оккупирована противником. Чтобы избежать нового удара, командование приняло единственно возможное решение – не подавать признаков жизни. Для обеспечения маскировки был разработан план «Щит» – сеть станций радиоподавления, покрывающая территорию Москвы. Чтобы всякие радиолюбители своим нытьем в эфире не навлекли на нас новые боеголовки. И одна из этих станций была отключена героическими усилиями... Забей его! А раньше сказать было нельзя, когда Артём с рацией ходил со своими рентгенами и мечтой? Нет, нельзя. Я сам доступ получил полгода назад. Под грифом «расскажешь — сдохнешь». Ребятам врал, что метеостанцию охраняем. Святослав Константинович, если нельзя назад, как насчет вперед? Есть мысль, но... Артем, чем молча глазами сверкать? Проверь лучше эфир на длинных волнах. Из зоны действия глушилок мы уже, наверное, выехали. Так что постарайся. Ищи позывной «Ковчег». Понимаешь теперь, почему в глазах командования мы предатели? Вывели из строя глушилку, расстреляли охрану, уничтожили патрульный бронепоезд и удрали из Москвы. Тут и трибунал не нужен. Дороги домой нам нет. А раз так, надо двигаться вперед. Что еще за командование? Командование обороны Москвы слышало про невидимых наблюдателей. Слышал, но это же просто сказки. Не сказки. Это они и есть. Уверен, что они Москву защищают, а не свои задницы. И что за ковчег? Если Артем поймает позывные, все узнаешь. А если нет, то и говорить не о чем. Ты думаешь, этот ковчег все грехи спишет? Нет, но если есть идеи, что делать, милости прошу. Да, всем, кто хранит верность присяге, найти место, объявляется общий сбор. Вывести. Точка сбора. Как сбор. Артем мечтал. 1811. Ну-ка, это что? Квадрат 18-1. Повторяю. Всем слушать. Объявляется общий сбор. Точка сбора. Код 1811. 1-1, это 5-1. Ну-ка. Так, вот здесь, значит. Ага, гора Ямантау. Ясно, маршрут вырисовывается примерно такой. Вот наша цель! Так что, ты вот это имел в виду? Да, именно это! Проект «Ковчег» — это целый подземный город. Огромные запасы, техника, лучшие специалисты. Это ставка Верховного Главнокомандующего. Там все руководство страны. И они начали возрождать страну. Мы расскажем им, что Москва жива, что все было не напрасно. И все изменится, все, вы понимаете это? Начинается новая жизнь для всех выживших. А с женщинами там, кстати, как ситуация? Орлы. Ну, раз такой случай, Дамир, доставай. Что доставай, товарищ полковник? А что у тебя вечно во фляге булькает? Что, думал, не знаю? А, это... Это я мигом. Это я не поверил сначала. Но до Урала путь не близкий. Давайте, что ли, обустраиваться как-то. Название этой развалине дадим. А что, давно пора? Предлагаю Анютины глазки. Да иди ты. Еще лучше. Да ну. А как насчет Авроры? Богиня утренней зари и крейсер... Ну, сами знаете чего. Другое дело. Неплохо. Мне нравится. Красивое имя. Вообще норм.
Но крейсер чего? А, потом расскажу. Значит, и решено. Тогда завру! Завру! Артём, давай на карту-то посмотрим. Ну, отметили и хватит, пожалуй. Ермак, полный вперед! Есть! Полный вперед! Ничего себе маршрут. Сколько же нам туда ехать? Как ты, Лёша? Ох, Алечка. Ждал от обода стрелок в сердце, а получил от небритого мужика пулю, но мимо. Ты точно в порядке? Я ведь тебя знаю. Точно. А шрамы только украшают мужчину. Во, а там впереди барыши, небось, ого, сколько. Куда мне много-то? Тут важно не число, а умение. После долгих лет в подземелье воздух поверхности казался нам невыразимо свежим, пьянил. Но эйфория, в которой пребывал экипаж, объяснялась не этим. У нашего путешествия появилась настоящая цель. Ее дал нам сигнал из правительственного бункера на Урале. 20 лет мы считали, что нет больше ни правительства, ни президента, ни армейского командования. Оказывается, все они спаслись. Только где они были, пока мы жрали друг друга в подземельях метро? Когда доберемся до Ямантау, мы обязательно спросим об этом. Только доберемся ли? То, что когда-то было нашей страной, теперь, по словам Мельника, захвачено врагом. И нам придется прорваться с боем. Маленький отряд против оккупационных армий. Каковы шансы получить ответ? Ještě na chvilku to budeme hrát a pak to ukončím. Sorry, že nejsem nějak ukecaný, ale dneska jsem jakoby hodně unavený, takže jako po tom včerejšku fakt jako jsem takový. Takže ještě možná na chvilku a pak to postane. Ты как, родной? Ничего не застудил? Держи, разморозим тебя немного. Как думаешь, каковы наши шансы добраться до Ямантау? Отец только и думает об этом. Как заслужить прощение, вернуться в метро и зажить своей прежней жизнью. Той жизнью, от которой ты всегда бежал. А я тебе не верила. А сейчас вот смотрю на туман и думаю, что за ним наша новая жизнь. Мы, кстати, скоро уже будем подъезжать к мосту. Ох ты! Костер! Люди! Там люди! Тормозите! Сигнальте!
Прямой контакт! Четверо, дрезина! Всем руку! Общий сбор! Артём, давай бегом в рубку! Артём, ты как, цел? Я кормлю! Один цилиндр открылся! Насколько все плохо? Двигаться можем? Нет, приехали! Проклятье! Мы блокпост чей-то в тумане не заметили. Кто охранял? Форма чья? Ничья. Они в ватниках. Старичье какое-то. Старичье? Это их внешний периметр. Могут для маскировки кого угодно поставить. Хоть пар с детьми. Мы что, до них добрались, товарищ полковник? Гарантии нет. Но вообще странно, что не раньше. Так, часовые эти на дрезине чешут к мосту. Там у них укрепления какие-то. А вот тут, похоже, гражданские. Деревня и церковь на воде. Так, нужны данные. Артём, я тебе на карте пометил. Дуй туда. Узнай, что у них на мосту. Если получится языка взять, еще лучше. Аня, прикроешь его. Есть! Может, и я с Артёмом? Как, усиление? Нет. Пока в ситуации не разберемся, от «Авроры» ни на шаг. А они в паре уже работали. Справятся. Пошли, Дима, Артём! Когда сможешь починить «Аврору»? Пока не знаю. Может, день, может, больше. Понял. Действуй. Новая модель, походная мастерская. В поле вещь незаменимая. Инструкции внутри. Все, Адамир. Ставим периметр. Так, есть. No nic, čele. Dneska ukončím to a budeme pokračovat dál potom. Takže doufám, že jste se bavili, kurvičky. A příště budeme pokračovat v Metru Exodus. Již brzy. Buď ve středu, anebo já, nebo uvidí se další dny. Takže zatím čus. Aveja, Lord Lucifer. Čus. A aveja. Metals s vámi. Kurve. Čus.